тебя уже прям становится полноценный образ. И я плакала, просто сидела и... Я вижу, убил. Я просто здесь нету уже. До свидания. Тебе он подойдет. Ну что, после это яркое такое событие. Смотри. Друзья, всем привет! В сегодняшнем выпуске мы продолжаем историю с подростком Женей, который в свои 14 лет занимается фокусами и этим зарабатывает на жизнь. В прошлом выпуске мы познакомили Женю с профессиональными фокусниками. У меня здесь есть немножко воды, я сейчас налью вот сюда водичку и появить ее в бокале. Ну это не рыбка, ну ладно. Это настоящая живая рыба, возьми в руки. Круто! Пора раскрывать карты, на самом деле я тоже фокусник. Которые обучили его новым и улучшили подачу уже имеющихся фокусов. И в конце вы увидели финальное выступление Жени, которое показало, чему он научился и дало ему первый опыт публичных выступлений. В описании к этому видео я оставлю ссылки на 2 предыдущих выпуска. Но сегодня мы пойдем еще дальше. Что я имею в виду и получится ли у нас осуществить все задуманное, увидите в этом выпуске. Я вам желаю приятного просмотра. Привет! Ничего ты модный. Давно подстригся? Нет, недавно. У тебя уже прям становится полноценный образ. Просто мы хотели тебе подготовить сюрприз, и мы сейчас хотели тебя отвезти подстричься. Но так как ты уже подстрижен, давай я тебе предлагаю, мы поедем сейчас и какую-то вот сумку вот эту новую тебе какую-нибудь возьмем поудобнее, может быть, где больше карманов, чтобы вмещался у тебя какой-то реквизит в нее. Давай? Посмотрим. Потому что я вижу, у тебя старенькая уже, видишь, уже такая рабочая она у тебя, так сказать. Потом мы тебе еще кое-что очень важное расскажем. Жень, высматривай сумки. Я смотрю. Точно такая же, грубо говоря, как у меня. Просто без этого карманчик. Вместимость та же самая, но чуть-чуть больше. Мне кажется, побольше. Чуть-чуть больше. Кстати, вот это черная, смотри. И материал, кстати, приятный. И она к тебе с пиджаком будет сливаться. Если ты будешь в черном пиджаке работать, она у тебя не будет выделяться. И Давай вот эту. У меня просто сильно... такая, если типа дождь будет, вот просто не промокнет, как я думаю. Да, это, кстати, плюс. Вдруг там упадут. Сними эту, давай примеряй. Сколько ты, кстати, в ней уже работал? Да, не так много, она просто белая, поэтому испортилась. И тканевая, да? Вот. А эту ты, если она даже испортилась, то хоп, протер ее и все. Давай по длине сравним. Ладно, она чуть-чуть больше. Чуть больше. Тебе для реквизита, для нового. Ты же будешь с реквизитом сейчас Ну да, показывать? понятное дело. У меня реквизита же не так сильно много. Мне когда тот набор дали, я же выбрал, который мне нужен. Так как ты работаешь, бывает, и в суровых условиях, а в зимой как эта сумка будет? Да нормально, они Нормально? высокие, дорожные, есть такой же ткани. Давайте такое. Да, идеально. И промокать не будет, и зимой нормально, да? И если заморалась, протер. Мне понравился, здесь есть специальный карманчик такой маленький. Ну-ка, покажи. Здесь вот удобный карманчик. И внутри, кстати, Но они, нормально. видите, из хорошей серии вот эти. Угу. А что такое рюкзак? У тебя сейчас там будет много реквизитов. Ну, я ненавижу рюкзаки просто. Отвечаю, я в своей жизни сколько рюкзаков забывал, как бы нет. Именно рюкзаки, сейчас с этим у меня не люблю. Жень, бери. Поздравляю с обновкой. Спасибо. Пойдем дальше. Тебе самому твой новый образ нравится? Ну да, если он больше начал зарабатывать. То есть именно разнообразие фокусов, да? Плюс ты стал более интересно показывать после обучения. Насколько где-то в процентном соотношении? Ну, допустим, люди обычно дают по сотке, сейчас дают по 2, по 3 сотки. То есть раньше ты где-то 1-2 показывал фокусов, а сейчас Ну, более разнообразней. и более интересные. Да. Ладно, давай, тут шумно, сейчас отъедем и еще поболтаем. Друзья, сегодня я хочу вам порекомендовать новый социальный канал, мимо которого я не смог пройти. Автора канала зовут Рамис Епаров. Он снимает острые социальные репортажи с мест происшествия. Посмотрев его выпуски, я понял, что Рамис очень серьезно и ответственно относится к каждому своему выпуску и разбирает все до мельчайших подробностей. На своем канале он затронул ряд очень серьезных тем, таких как реально ли автозаправки заливают тот бензин, который соответствует маркировке. Заехав на 5 различных станций, он взял пробы бензина и отвез их в лабораторию на проверку октановых чисел. Еще в одном из роликов он проверил, почему увеличение скорости так влияет на количество смертности, и провел ряд различных экспериментов. Лично мне понравилось видео, в котором он затронул
тему жестокого обращения с животными и отлова собак. У него реально интересный контент, который заставляет задуматься о многих вещах. Я уже подписался на его канал и буду ждать новых выпусков. Подписывайтесь на канал Рамис Япаров, ссылку я оставлю в описании. Мы так часто говорим окружающим: убери за собой, не кричи, делай так. Слушай, она может быть последствием? Хотя сами не выполняем и 10-й части от сказанного. Я Рамис, и я решил делать, а не говорить. Жень, смотри, у нас осталось последнее к тебе дело. Мы хотим еще немножечко тебя попрокачивать. Так как ты хочешь работать на корпоративах в будущем, мы хотим дать тебе небольшое задание, и потом, чтобы ты получил обратную связь. Тебе нужно будет подготовить программу где-то на 20 минут твоего выступления. Потому что ты сейчас работаешь с конкретными людьми, да, когда зарабатываешь. А если ты будешь работать на корпоративах, да, ты будешь перед публикой выступать. Примерно то, что вот было у нас в прошлые выходные. Вот, поэтому смотри, нужно подготовить программу на 20 минут с твоих фокусов, с твоих новых фокусов. Плюс можешь взять из набора что-то, да, что-то интересное. Плюс завтра с тобой поработает Руслан. Он тебя еще обучит новым фокусам. И послезавтра с тобой поработает Леша. Еще добавив в свою программу несколько именно фокусов, которые на большое количество людей. В понедельник мы встречаемся, будут несколько зрителей, и будет Руслан с Лешей. Они будут давать тебе обратную связь именно со стороны фокусов, да, что у тебя не так, или что, что хорошо, что плохо получается. А мы, как зрители, будем давать тебе именно обратную связь, насколько нам это понравилось, насколько там ты взаимодействовал с аудиторией, насколько были фокусы интересными, разнообразными. Мы думаем, это будет тебе полезно. Ты как, настроен на это? Да. Интересно попробовать тебе? Женя проявил интерес, хочет попробовать поснимать нам какие-то перебивочные кадры. У нас даже где-то были кадры, когда Женя брал GoPro-шку, брал Соньку и разбирал, смотрел. Да? То есть бери либо вперед, да, медленно. Я думал, мелко. Ребенка учим с оборудованием работать. А это верно, там в системе 3D крутится, зараза, смотри-ка, да? Вот, да, допустим, листочек. Буду засовывать вот сюда. Буду засовывать вот сюда. Это уже что-то фокусом пахнет. Вот смотрите, дуньте. Блин. Молодец. А ну-ка покажи еще что. Ну ты смотри, вот пальцы-то, гелки развитые. Это ужас какой-то, а. Покер-то играть будет. И с деньгами всегда будет. Если только заигрываться не будет. Эта игра — это вещь опасная. У нее конечной цели нет, она только на чувство эмоций рассчитана. И в игре никогда не выиграешь. Смотрите, видите туза пикового, да? Вижу. Вот он у меня один, верно? Теперь возьму, да? Еще один туз пиковый. У меня 3 туза пиковых. Но если щелкну пальцем, у меня, допустим, будет 1 туз пиковый. 2 джокера. Молодец. Вот он туз пики, да, опять? Так, вот он туз пики. Да. Снимаем снизу, опять Да. туз пики. И вот опять туз пики. Я же говорю, что у меня вот джокеры как так. Либо возьмем, допустим, туза пикового. Молодец. Вот смотрите, видите туза пики, да? Так. Я возьму, отдам вам его, держите. Что? Держите туза Держу. пикового. Но по щелчку пальца возьму отсюда, его переведу сюда. Открывайте. Молодец. Что, талант, что ли? Самородок? Ну, самородок, да. Вот смотрите, допустим, есть у меня вот опять же 9, да? Так. Ложу вверх, скажите стоп. Стоп. Вот, да? Возьмите карту. Колода обычная, смотрите. Убил. Показываю, колода обычная. Я вижу, убил. Молодец. Ты знаешь, как наши зрители тебя сейчас называют? Как? Гамбитом. Я понял. Это Смарова персонаж. Да, который с картами. Они говорят, это твой новый сценический псевдоним. Ну, А ты будешь себе придумать какой-то? возможно. Давай тогда попросим наших зрителей, чтобы они в комментариях написали какой-то тебе псевдоним, и ты просто выберешь, какой тебе более понравится, нам озвучишь. Попробую. Окей? посмотрю. Давай. Привет. Как дела? Да нормально. Так, у тебя в руках, я так понимаю, плакат, да, который ты рисовала? Да. Долго-долго. Пока не показывай. Это который ты перерисовывала сколько раз? Несколько раз, но я не умею рисовать, но я попыталась, и мне нравится, по крайней мере. А у тебя первый раз что пошло не так? Плакат. Я хотела нарисовать красками, он размок и порвался, он не высох до конца. Хотя я проводила, все, он высох. Когда взяла, он... А второй раз? А второй раз
то же самое. Я не ушла эту ошибку, и вот в третий раз наконец-то получилось. Давай чуть позже его покажем. Еще заедем, купим рамку, потому что ты хочешь повесить дома его. Мы сегодня запланировали, что Женя подготовит мини-выступление для публики, в котором мы с тобой будем в качестве зрителей. Прикольно. И Ваня тоже. А Лёша и Руслан, они будут в качестве критики давать ему со стороны вот профессиональную обратную связь. Поэтому сейчас поедем, посмотрим. Да, нам тоже очень интересно. Особенно эти фокусы. Прикольно. Наш ученик не подошел. Нет, наш ученик не подошел. Ты ему звонил сегодня? Да, я У звонил. меня просто телефона нет. Я много раз звонил. Ну вот в будни ты даже говоришь там пару тысяч. Ты же можешь себе телефон взять и там буквально на выходных заработать и купить его. Нормальный телефон, который, допустим, я вот хочу телефон, да, он стоит 10, поэтому я сейчас в эти будни просто попробую. Не в будни, я Выходной попробую, да. день. Точнее, выходной, все. То есть ты То есть я можешь телефон сказать, что- просто буквально недавно разбил. Вот. Открыл. Бери вот коробку. Ага. Угу, открывай. Да, это тебе телефон, он, конечно, не крутой, но для того, чтобы быть с нами на связи, для того, Всё. чтобы общаться в WhatsApp, там какие-то видео на YouTube смотреть и делать какие-то такие простые фоточки, тебе он подойдет. Чтобы мы могли тебе в любой момент позвонить, узнать, где ты находишься, там, как у тебя дела, и вот так не списываться ВКонтакте, поэтому приняли решение, что телефон тебе нужен. Ты уже новый по фокусу, говоришь, практиковал? Да? Мне же сказали, чтобы я им потом показал. Угу. Я покажу. Ну и как люди реагируют? Хорошо. Я хочу верить в то, что Женя нас не обманул, там, не бросил нас, что у него просто какие-то появились проблемы, может быть, со здоровьем что-то случилось. Телефон вроде бы мы ему подарили, мы с ним держали связь, может быть, что-то с телефоном случилось, может быть, он потерял зарядку, может быть, много разных вариантов, поэтому пока, я думаю, поспешных выводов делать точно не стоит. Мы тогда с Женей еще спишемся ВКонтакте, просто мы назначали встречу, Женя знал, во сколько и где мы встречаемся, но вот почему-то не пришел. Поэтому, я думаю, мы с ним еще на неделе спишемся, и все-таки вот то, что мы запланировали, мы обязательно сделаем и прокачаем Женю. Но чтобы Лиза не зря приехала, парни предложили и сейчас покажут ей пару фокусов. Я попрошу тебя выбрать любую из карт. Вытаскивай, запомни ее и вставь в любое место в колоде. В любое. Прям вставляй. Смотри, я хочу, чтобы ты перетасовала колоду карт. Вообще знаком? Не умеешь? Ну давай, как умеешь. Вот так. Пойдет. Если я сделаю все правильно, то твоя карта окажется у меня в кармане. Она? Нет. Нет? Какая у тебя была карта? Глаза смысле? снимай. А как это работает? Подожди, стоп. Прикольно. Давай опять. У тебя есть домашнее животное какое-нибудь? Да. Есть. Как его зовут? Рио. Рио. Да. Смотри, я сюда положу монетку. Давай мы сейчас просто его будем звать. Не бойся, я найду точку одну на животе у тебя. Зови его. Рио. Смотри. Все нормально, он уже ушел. Люблю такие эмоции. Вот чисто ради них я и работаю, занимаю фокусами. Я Это напугалась. страшно было. Все. Ты раньше только по телевизору, да, фокусы видела? Да. Я была в цирке, но там были животные. Выбирай любую карту, какую хочешь. Только нет. Ладно, выбирай. Вытягивай, Да, вытягивай. Вытягивай. Смотри, я сейчас отвернусь. Я тебе дам маркер. Типа любое слово, да? Да, любое. Все видно, да? Сюда можно подвернуть. Хорошо, давай мне маркер. Ага. Я положу твою карту в любое место в колоде. Давай, засовывай вот сюда. Теперь руку вытягивай вперед. Да, я тебе кладу. Накрывай второй рукой колоду. Да, сейчас нужен еще какой-нибудь человек. Отлично. Да, у тебя рука нет, занята. Ладно, смотри, я сейчас попытаюсь достать. Крепко держите? Попытаюсь достать твою карту из колоды. Это будет круто, я думаю. Если я не глядя, вот так ее найду. Сейчас, секундочку, подрасслабьте чуть-чуть, пожалуйста. Это твоя карта. Прикольно. Смотри, подожди, это еще не все. Сейчас я сделаю так, что вся колода исчезнет. Сейчас дайте еще одну карту достану. Вот если сделать так 52 раза еще, то вся колода исчезнет. Честно. Стоп. Это самый долгий фокус. Но если сделать вот так щелчок, открывайте руки, ее просто здесь нету уже. До свидания. Стекло. Линза. Прикольно. Лиза В ушла. смысле, а как, если колода лежала, а как, типа, Значит, не так крепко держала. прикольно. Некуда все прятать. Это магия.
Это Магия вне Хогвартса. Ты же написала, кстати, вот тот рассказ, который ты написала, про там же магию. тоже связано Да. с магией, заклинаниями. Да. Сейчас чуть позже зачитаешь, да, его? Вот у нас, получается, в выпуске было, что Лиза хотела написать рассказ. Если бы ты написала книгу, о чем бы она была? Тут я написала то, что если бы у меня была бы книга, эта книга была о девочке, которая ищет уверенность в себе. Она в итоге ее нашла. И вот Лиза дописала этот рассказ, и сегодня вот она его зачитает. Может, и сейчас парням зачитают, они обратную связь дадут? Давай. Да? Нам было бы Там интересно. Не зря приехала все-таки. Прикольно, да. Ну вообще, у меня теперь много вопросов в голове. Как? Вопрос, как? Я теперь буду не спать и гадать всю ночь. Как они это сделали? Очень искренние реакции, это очень здорово. Не каждый на самом деле в России может этим похвастаться. Да, но многие пишут, что она актриса, что она завышенные какие-то Вы эмоции знаете, дает. когда я показываю трюки, я вижу искренние реакции. То есть, и я вижу, когда их отыгрываю. Ну, Лиза просто она такая, какая она есть, вот и все. Да? Привет, меня зовут Мишель, мне 12. Я учусь в школе магии. Моя школа находится глубоко в лесу, окруженная холмами и деревьями, чтобы обычные люди, не владеющие магией, не смогли ее найти. Одноклассники меня считают слабым магом, из-за этого они со мной не дружат и постоянно издеваются. Многие заклинания у меня не получаются, так как для их выполнения нужно быть максимально сконцентрированным и уверенным в себе. Концентрироваться у меня получается, а вот с уверенностью проблемы. Прозвонил звонок. Мишель со своими одноклассниками уже сидит за партами на уроке заклинаний. Здесь преподает учитель мистер Маркус. Задание было следующим. Нужно было волшебной палочкой дорисовать восьмерку и в воздухе сказать «Элорентика долетика», тем самым уничтожить определенный предмет. Мишель тут же начала выполнять это задание, но ничего не получилось, так как оно слишком сильно для любого ученика и даже для учителя. Вы, наверное, зададите мне вопрос. А зачем тогда мистер Маркус задает нам такие задания, которые не может даже выполнить сильный взрослый маг? Я вам отвечу. Дело в том, что на некоторых уроках присутствие заклинания сложного типа, чтобы мы потренировались. Итак, на чем же я остановилась? Ах да, Мишель зацепила это заклинание, она решила тренировать его каждый день в свободное время. Прошел месяц, у Мишель до сих пор ничего не получалось, но она не сдавалась. Наступило время обеда, уже прошла половина школьного дня. Ученики, как всегда, кушали во дворе за школой. Все было прекрасно, светило солнышко, ученики практиковали заклинания, кушали, веселились. Но случилось так, что на нашу школу напал монстр. Он был похож на огромного медведя, метров 10 ростом, серый и с огромными клыками. Прибежавшие на крики ученики и учителя начали применять свои самые сильные заклинания, но ничего не помогло. Мишель была в своей комнате, она собиралась входить во двор, как увидела из окна, что происходит на улице. Она быстро взяла свою палочку и побежала на заднюю площадку школы. Мишель понимала, что ошибиться тут нельзя, и много жизней стоит на кону. Она сконцентрировалась на заклинании, поверила в себя и произнесла заклинание. Через несколько секунд монстра уже не было. Все были в шоке. После этого случая Мишель подружилась со многими одноклассниками из ее группы. Она стала помогать другим ученикам школы и улучшать их навыки магии. В дальнейшем она хочет открыть свою школу магии, но это все уже другая история. Круто. Мне нравится. На самом деле это такой очень поучительный рассказ. Людям лучше не забывать об этом. А мне бы, знаешь, я бы еще немножко доработал твой рассказ, если можно. Я бы в конце еще сделал так, чтобы к ней подошли и спросили ее: друзья, а скажи, пожалуйста, какие ты волшебные слова применила, чтобы прогнать монстра? То самые главные мои волшебные слова — это добрые слова «спасибо», «пожалуйста». И я просто с ним поговорил. Блин. И он ушел. Потому что на самом деле вот как раз таки вот главные волшебные слова, они в этом и заключаются. То есть если их говорить и применять, я всегда на своих праздниках детям вот именно вот этот месседж, что не главные вот эти слова абракадабра и так далее. Главные слова — это вот их называют волшебные слова, потому что они имеют силу сегодня. Назови в конце любое число от 1 до 99 любое. 73. 73? Да. Смотри, у меня здесь есть волшебный телефон, в котором есть всякие разные заметки. Одна из них именно, нажимай сама, имена. Да. Какой у тебя был? 73. 73. Тут есть разные имена, они все абсолютно правильно. Вот здесь есть под 16-м Таранюк Екатерина Алексеевна. Если бы ты назвала, например, 39, у тебя попался бы Максимов Геннадий Иванович. А ты сказала... Алексей Борисович. 73. И под 73 у меня Кардисевич Елизавета.
Йоу! В смысле? Мы с тобой ни о чем не договаривались. Нет! Стоп! А как все? Секрет в твоем стихотворении. Прикол. Потом перечитаешь и Стоп. поймешь. Стоп, вот у меня вопрос. Не бери в голову, просто Не удивляйся. заморочься. Прикольно, Не заморачивайся. Так что давай еще раз пятюню. Все, давайте. Давайте. И, кстати, инстаграмы парней будут также в описании. Вот они со своей стороны, конечно, стараются делать максимально возможно, но вот не всегда все идет по плану. Все равно спасибо огромное. Пока. Всем привет. Лиза покажет, что она нарисовала, и побежит, а мы поедем по делам. Ну, давай, рассказывай, что у тебя здесь. Это до, это после. До, это до того, как мы встретились с Игорем. Хочу сказать огромное спасибо Игорю и отдельно, кто был со мной этот путь. Аудитория, спасибо вам огромное. Я вам очень благодарна. Те слова поддержки, когда особенно заходила в первый раз. И я плакала, просто сидела и радовалась. Неужели есть люди, которые меня поддерживают? И мне так захотелось обнять, честно. До, то есть тут грустно, потому что я была замкнута в себе, не было интересно что-либо делать, а после встречи с ребятами во мне появилось желание, и то, что после это яркое такое событие. Тут, кстати, изображены пчелки, потому что пчелки несут мед. Это наши Да. зрители. Да. Собственно, тут Игорь и Саша. Тут красочно, ярко, а тут более тускло, потому что, еще раз повторюсь, я была замкнута в себе. Да. А тут есть листочки. Красиво. Да. Собственно, как с мамой вы подарили нам надежду на будущее, и я безумно вам благодарна, как и моя мама. А белочка это что? Это животное, то есть тут же нет животных, нет жизни в основном, а тут она есть. Как и птичка. Цветочки расцвели. Да. Прикольно. Я старалась, по крайней мере. Не очень красиво. Спасибо. Ты ходишь дома это повесить, да? Да, я хочу дома очень сильно это повесить. Просто мы сегодня не успели, потому что опаздывали Да. в школу. Я тебе туда рамку завезу Мгм, и хорошо. дома повесишь. Спасибо большое. Красиво. Ладно, тогда иди давай, получай учебники и с тобой еще как-нибудь увидимся. Хорошо. Спасибо. Давай. Вань, Женя написал, отписался. Он написал: у меня заболела сестра, пойми меня, я сейчас с ней сижу. Она сильно заболела, поэтому я не смог прийти. Я понимаю, что ты хочешь помочь, спасибо. Сегодня точно не могу. Женя написал. Ну, все-таки, как я и говорил, что не нужно делать поспешных выводов, и что, наверное, что-то случилось, потому что я не думаю, что Женя бы нас взял бы и бросил. И, ребят, никогда не нужно делать поспешных выводов о человеке, пока вы полностью не разберетесь в ситуации. Что хочется добавить? В этом выпуске не все пошло по плану, и в этом нет ничего страшного, это жизнь. Сестре Жени крепкого здоровья и скорейшего выздоровления. А с Женей, я думаю, мы еще обязательно встретимся и доведем дело до конца. Я хотел вас попросить, чтобы вы подписались на этот канал, поставили колокольчик, чтобы вам пришло уведомление о выходе следующего нашего выпуска. Увидимся с вами через неделю. Пока.